тот год осенняя погода стояла долго на дворе. Зимы ждала, ждала природа, снег выпал только в январе. На третье в ночь. Проснувшись рано, в окно увидела Татьяна поутру побелевший двор. Куртины, кровли и заборы, на стеклах легкие узоры, деревья в зимнем серебре, сорок веселых на дворе и мягко усланные горы зимы блистательным ковром, все ярко, все бело кругом. Зима. Крестьянин, торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка снег почуя, плетется рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, летит кибитка удалая, ямщик сидит на облучке в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает дворовый мальчик, в салазки жучку посадив, себя в коня преобразив. Шалун уж заморозил пальчик, ему и больно, и смешно, а мать грозит ему в окно. Татьяна, русская душою, сама не зная почему, с ее холодною красою любила русскую зиму. На солнце иней в день морозный, и сани, и зарею поздней сияние розовых снегов, и мглу крещенских вечеров. По старине торжествовали в их доме эти вечера, служанки со всего двора про барышень своих гадали, и им сулили каждый год мужьев военных и поход. Татьяна верила преданиям простонародной старины, и снам, и сказочным гаданиям, и предсказаниям луны. Ее тревожили приметы. Таинственно ей все предметы провозглашали что-нибудь. Предчувствия теснили грудь. Жеманный кот на печке сидя, мурлыча лапкой рыльца мыл, то несомненный знак ей был, что едут гости. Вдруг, увидя молодой двурогий лик луны на небе с левой стороны, она дрожала и бледнела. Когда ж падучая звезда по небу темному летела и рассыпалась, тогда в смятении Таня торопилась, пока звезда еще катилась, желание сердца ей шепнуть. Когда случалось где-нибудь ей встретить черного монаха, или быстрый заяц меж полей перебегал дорогу ей, не зная, что начать со страха, предчувствий горестных полна, ждала несчастья уж она. Что ж, тайну прелесть находила, и в самом ужасе она. Так нас природа сотворила, к противоречию склонна. Настали святки, то-то радость, гадает ветреная младость, которой ничего не жаль, перед которой жизни даль лежит светла, необозримо. Гадает старость сквозь очки у гробовой своей доски, все потеряв невозвратимо. Но все равно надежды им лжет детским лепетом своим. Татьяна любопытным взором на воск потопленный глядит. Он чудно вылитым узором ей что-то чудное гласит. Из блюда полного водою выходит кольца чередою, и вынулось колечко ей под песенку старинных дней. Там мужики-то все богаты, гребут лопатой серебро, кому поем, тому добро и слава. Но сулит утраты сей песни жалостный напев. Милей кошурка сердцу дев. Морозна ночь, все небо ясно, светил небесных дивный хор, течет так тихо, так согласно. Татьяна на широкий двор в открытом платьице выходит, на месяц зеркало наводит, но в темном зеркале одна дрожит печальная луна. Чу!
Снег хрустит, прохожий, дева к нему на цыпочках летит, и голосок ее звучит, нежнее свирельного напева. «Как ваше имя?» Смотрит он и отвечает: «Агафон». Татьяна по совету няни, сбираясь ночью ворожить, тихонько приказала в бане на 2 прибора стол накрыть. Но стало страшно вдруг Татьяне, и я, при мысли о Светлане, мне стало страшно, так и быть. С Татьяной нам не ворожить. Татьяна поясок шелковый сняла, разделась и в постель легла. Над нею вьется лель, а под подушкою пуховой девичье зеркало лежит. Утихло все, Татьяна спит.